Сегодня я вам покажу, как сделать вот такой вот костер. Для начала подходим к углу и копаем две дырки. Дальше ставим раздатчик над нами. После в эти дырки ставим липкий поршень, нозрак и песок душ. Сзади на поршень ставим блоки в виде буквы Г. И, кстати, делаем это с двух сторон. И по этим блокам проводим редстоун сигнал. Кстати, в раздатчик нужно положить зажигалку. И ставим рычаги. Ставим ступени в виде вот такого треугольника. А на сами ступени мы уже ставим стекло. И снова ставим ступени. И вот какой прекрасный камин у нас получился. Кстати, скачать крутейшие моды для Майнкрафта на ваших телефонах вы можете по ссылке в шапке профиля.